Наш гість військовий експерт Микола Сонгоровський, і з ними обговоримо перебіг антитерористичної операції на сході України. Пане Миколо, доброго ранку, рада до вас бачити у нашій студії. Отже, в багатьох складається таке враження, що влада під тиском громадян робить мінімум з того, що необхідно, і лише імітує так свою активну роботу по стабілізації ситуації на сході країни. Наскільки ефективною, на вашу думку, проходить ефективно сама антитерористична операція? Ну по поводу имитации я бы не сказал. Почему? Потому что тут затронуты интересы не только, собственно, государства, но и со самих э, самой элиты, из которой да. состоит наша власть. Э, по поводу эффективности, ну я бы сказал так: эффективность составляет желать лучшего. Ну на фоне того, что на фоне произошедших кадровых изменений, а именно назначения господина Крутова на должность начальника антитеррористического центра, ну, очень высокие ожидания того, что эта эффективность повысится. Колы? То есть лучшую, лучшую кандидатуру я, например, не знаю в Украине. Тут проблема в том, что, скажем, любая система управления, она обладает такой инерционностью. Почему? Потому что мало отдать приказ, необходимо добиться его исполнения. А исполнение проходит ну, ряд промежуточных звеньев, среднего, нижнего звена, Поскольку предыдущие, скажем так, распоряжения, насколько я знаю, так. в некоторых случаях не, не выполнялись, в некоторых случаях саботировались, в некоторых случаях исполнялись не так, как требуется. Необходимо наложить всю, всю вертикаль. Ну, я надеюсь, что это будет, на, на это уйдет, ну, максимум дня два. Поскольку, почему? Потому что, ну, сама ситуация заставляет. Просто времени нет. Так. Абсолютно. Э, меры тут нужно крутые на самом деле принимать. Ну и фамилия Крутов, она говорит сама за себя, что этот человек, наверное, добьётся. Як вигадаєте, чи була можливість взагалі наводити ситуацію до повномасштабної операції за участі армії, а вирішити все просто завдяки таким точкам контрударам із підзагонів по сепаратистах? Ну, конечно, конечно, там все можно было сделать, можно было и не потерять Крым. То есть, в принципе, на, на экспертном уровне и все детали, ну не то, что в деталях, а об, общие черты вот, вот этих сценариев, как, по которым развивается да. план Путина, они были описаны еще с 26 февраля. И тогда еще предупреждали, что необходимо усиливать управляемость, необходимо налаживать вертикаль, необходимо, скажем так, определяться с созданием народного ополчения. Я почему-то не вижу никаких телодвижений на встречу, на выполнение вот этих вот предупреждений. Ну хорошо, вертикаль власть не создана, координационная группа, при президенте будет она создана или при РМО она будет так. создана, это не играет особого значения. Главное, чтобы она была создана. Почему? Потому что в условиях, когда сама команда слабовата, явно слабовата, то выход только один. Координация на листе бумаги, то есть разработка плана действий. И вот на этом листе лучше ошибиться на бумаге, чем потом ошибаться на поле, где от этих ошибок зависит, зависит жизнь. Не создано, даже шевеления не было по поводу создания народного ополчения. Ну, власть не создает народное ополчение, сам народ создаст народное ополчение. Только в этом случае насилие будет неуправляемым и неорганизованным. А воно страшні намного і буде більше намного. Нині в а чому то вони ділоси для українському війську так. та прохоронцям зараз так доводиться мати справу з росіянами, які пройшли кілька реальних війн, так і як ви гадаєте, чи готові наші бійці їм ефективно протидіяти в такому випадку? Ну, у нас тоже есть подразделения, которые участвовали, участвовали в таких действиях, в миротворческих операциях. Многие части участвовали э, в антитеррористических учениях. Ну, по, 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 скажем, по, если судить по результатам, так. то ну, как-то вот не совсем эти или учения были неэффективными, или не те, не те сценарии отрабатывались. Ну, наверное, скажем, ну, войска вообще не предназначены для того, чтобы действовать в толпе. Это задача внутренних войск. Их, об, их этому да. обучали. Есть там специальные группы, специальные группы, которые предназначены для того, чтобы, скажем, изолировать, выделять и изолировать активистов, чтобы отделять толпу. Этого не делается вообще. То есть, вот, например, захват вот этих бронетранспортеров, ну, для меня это вообще загадка была. Как, как так можно сделать? Где, где была комендантская рота или комендантская служба, которая должна была обеспечить продвижение этой колонны? Ну, одні питання залишаються. Ось ну, зараз є інформація з Одеси. Повідомляли, що туди масово з'їжджаються російські диверсанти, причому їдуть вони рейсовими автобусами з російської так території. І ніхто їх не спиняє. Виходить, як кордони досі відкриті. Ми не можемо це якось зупинити, цей потік, начебто, туристів. Ну, это тоже вопрос как раз координации вот, силовых структур. Почему? Потому что ну, любое перемещение, ну, не то, что там одиночное перемещение, а тем более массовое перемещение, э и не могло не вызвать подозрения, что едут, едут в то так. понятно, какие люди. Э понятно, да если даже у них паспорта оформлены, если они туристы, бизнесмены там, и тому подобное по телосложению, то можно увидеть, что они... Ну, скажем так. Даже в такие килькости. Да, еще в ну, говорю массовое перемещение. То в этом случае как минимум должны были быть предупреждены все остальные силовые структуры, что в сторону определенного, например, там, города перемещается такая группа. Так. И должны были, ну если не на границе, то где-то на поступах Кадессе должны были перехватить их и выяснить и отправить назад. Если этого не делается, ну это, это во-первых, вопросы к самой пограничной службе. К выполнению их должностных обязанностей. А Во-вторых, это дополнительная нагрузка на и на население, и на те, скажем так, отряды самообороны, которые созданы в отдельных городах, потому что противодействовать обученным людям... необученными людьми, это значит бросать их, использовать как пушечное мясо. Пане Миколо, зараз в багатьох гарячих точках на сході України силовики кажуть, що готові звільнити заблоковані будівлі, але вони не мають відповідного наказу. З чим, як Ви вважаєте, пов'язане таке зволікання? Чого чекають? Ну, це відсутність, скажімо, от вот того плану, о якому я говорив. Так. Тобто такий план розробити, раз, але для професіоналу це не вистачає ніякого труду. Тем более те, которые обучены этому, это, это делать, которые знают все тонкости этой ситуации и знают, как, как, с ней, как себя вести в этой ситуации. Ну я, так а я, Крутов я круто, что... профессионал. Что далее? Чему-то не делаем из роботов? Ну, Крутов это, скажем так, профессионал, да. И он, скажем, сейчас руководитель террористической операции, но, так. скажем, само поведение в вот этой террористической операции, оно определяется, скажем так, президентом. Ага. То есть главнокомандующим, тем, который, кто, тем, тем человеком, который отвечает за безопасность, вообще за государственную безопасность. И поэтому, ну, наверное, ждет какого-то приказа. Потому что, ну, как мы видели в, Кры в Крыму, стреляй, не стреляй, стой, не стой. И вот люди находились, на самом деле, в такой ситуации, когда вынуждены были самостоятельно на месте принимать какие-то решения. И только благодаря, скажем, на самом деле выдержке наших людей, там, ну, ситуация не обернулась массовыми жертвами. В этом случае, ну какой бы умный, какой бы, скажем, заслуженный не был бы Крутов, все равно над ним кто-то есть. Все равно кто-то определяет эту ситуацию. В, этой, в этом случае, я, ну, я вчера уже высказал такую э, крамольную мысль, что необходимо все-таки, наверное, устраивать ротацию на высшем уровне. С этой властью мы дойдем до точки, не то что до выборов не доживем, а... Пане Микола, как вы оцениваете пиццу мобилизации? Адже она пидавалась о сутеве и крытицы крит, и боку сбоку добровольців, какие сами вышли так на захист народу. Что скажете? Ну, тут тоже, не, не на мой взгляд, опять же, потому что могут быть различные взгляды на все эти вещи. На мой взгляд, это, все это было организовано не совсем эффективно. То есть изначально я предлагал вообще не создавать Национальную гвардию, а, а укомплектовать те части подразделения вооруженных сил, которые были предназначены для территориальной обороны. То есть это готовые войсковые части. Там есть техника на хранении, там есть мобилизационные планы. Планы от мобилизации, планы подготовки, планы развертывания. То есть не, не, надо было принимать никаких документов, а просто их отмобилизовать, докомплектовать до... Ну, то типа, она развилась на ветру России, еще на что армию про народу? Ну, тут надо уже, скажем, реально оценивать ситуацию. Насколько, насколько, скажем, опасна вот та угроза, которую, которую мы имеем уже. Так. То есть мы говорим о, о, о какой-то дестабилизации, на самом деле идет война. Идет война с использованием вооруженных сил. И делать вид, что мы этого не видим. И главная задача провести выборы. Ну, давайте, давайте здесь вот так, я говорю, мы до выборов -то не доживем. Як, знову ж таки, на вашу думку, наскільки ефективно в нинішніх умовах може діяти новостворена Національна гвардія, і взагалі сама назва підрозділ ж певно відповідає покладеним на нього функціями? Тут при создании национальной гвардии, вот я хотел продолжить просто предыдущий вопрос, тут тоже не совсем эффективно сработали. Почему? Потому что многие шли в защищать отчизну, а получилось, что идут, они поддерживать порядок. То есть работать вместе с милицией, с которой они только что дрались на Майдане. Да. И очень многие этим были недовольны. Это, это вот откликов моря. То есть необходимо было изначально, ну скажем так, ну не пополам, а просто поделить э, те отряды или те подразделения, которые отмобилизовывались, на два типа. То есть э, подразделения, которые предназначены на самом деле для обеспечения порядка, например, в населенных пунктах, и... Подразделения части, которые идут на, на самом деле на поддержку вооруженных сил границы, которые выполняют функции вооруженных сил по обеспечению так. обороны. И тогда люди бы знали, на что они идут. И люди, скажем, те, которые, э, ну, бывшие, служащие, например, внутренних войск, они не шли бы оборонять границы, они шли бы в отряды по поддержанию порядка. На этом уже варто а бывшие кратку... военнослужащие, которые имеют опыт уже, так. и бывшие служащие прикордонных войск, они бы шли в другие отряды, которые предназначены для обороны. Зрозумело. Это было намного эффективнее, людям было все понятно. Мы можем завершать, завершать, потому что час, час завершается, но я очень благодарен за всю разговор. Питания у нас надеяться, что они как-то для нас. Спасибо. Будем надеяться.